Дорогие друзья, всем привет! Отличного дня, замечательного настроения и прекрасного самочувствия. Поздравляю всех с Новым годом, желаю крепкого здоровья, отличного настроения, всех благ. И чтобы все, что было задумано, обязательно сбылось и все было классно. Друзья, хочу записать для вас видео и рассказать в том, что у нас сегодня 1 января и опять валит сильнейший снег. Сейчас я вам покажу. Снег ровно такой же, как 26-го. Просто что нету ветра, но вроде как обещает МЧС, что ветер скоро придет и все начнется. Сейчас я вам покажу, насколько сильный снег. Видите? Снег вообще сильнейший. Здесь вот есть ветерок. Это у нас за домами там не было ветра. А вот здесь вот я вышел. Смотрите, сыпет вообще серьезно. Сейчас вот эти машины опять уже все засыпят. Выехать никто не сможет. Кто-то вовремя хочет переехать или уехать. Представляете, как метет. Смотрите, вот я записываю сейчас на фонарь. Мне кажется, за ночь вообще все завалит. А в этом дворе еще дворники-пранкеры. Они вот эту дорожку чистят сюда, на дорогу. Здесь потом только на собаках ехать. То есть машину уже выгнать нереально. Вот, к примеру, видите, вот. Это, наверное, еще с того раза машину не выгоняли. Еще и трактором прошлись. Хотя вроде нет, было больше снега. Ну, в общем, друзья, по возможности старайтесь никуда не выезжать. Видите, погода совсем нелетная. Сейчас мы пойдем туда, в сторону уюта, запишем видео еще. Вот, друзья, видно, не видно, но я думаю, видно, как все заваливает снегом. Снег сыпет вообще дико. В этом году зима что-то прям вообще по снегу перевыполняет план. Очень много снега. Очень много проблем с этим снегом. У всех, у автомобилистов, у коммунальных служб, у дорожных. Видите, аж так немного темновато от этого снега. Сейчас выйдем куда-нибудь на свет и продолжим. Друзья, смотрите, как метет. Здесь уже ветер. Здесь нету такого этого закрытого домами участка. Здесь все открыто, значит, на трассе, наверное, вообще просто ужас. Ветер не такой сильный, как в тот раз, но метет уже потихонечку. Вот где стоит машина, вам видно, не видно. Потихоньку метет. Вот во дворах за уютом было от снега аж темно. 1 января 2022 года. Вот эта погода дает о себе как бы это напоминание. Зима, холода, одинокие дома. Другому не скажешь. Друзья, подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Вам всем всего доброго, крепкого здоровья. С Новым годом. Сейчас выйдем еще туда, посмотрим, что у нас там по снегу. Ну, друзья, какая здесь обстановка. Ну, сыпет снег сильно. Хоть ты где откуда снимай, сыпет он сильно. Такие вот. Такая вот погода. Слышите, салюты где-то бахают. Друзья, все, я все свои вопросы порешал. Обстановку в городе показал, снегопад показал, с Новым годом всех поздравил, добра всем, всего доброго пожелал. Повторюсь еще раз, всех с Новым годом.
крепкого здоровья, отличного настроения, всех благ, всего самого классного, друзья. Подписывайтесь, ставьте лайки. Я погнал домой. Всем пока, всем до связи, до новых встреч, пока.